Добрый день! Сегодня с вами Toy Chapters TV и я Мирослав. К нам в руки попала очень интересная игрушка от китайского производителя New Pride, который занимается этим уже с 1955 года и занимает одни из лидирующих позиций на рынке управляемых игрушек. В данной серии представлено 4 игрушки крупной строительной техники, а именно бульдозер, самосвал, экскаватор и погрузчик. Все они являются управляемыми. В нашем сегодняшнем выпуске будет бульдозер. Вот, собственно, и он. Для начала хочу сказать, что игрушка сделана из очень качественного пластика, крепкого, прочного, долговечного. Гусеницы сделаны из плотной, крепкой и хорошо детализированной резины. У бульдозера есть несколько подвижных частей, а именно это гусеницы, которые управляются каждая раздельно, и ковш спереди, который поднимается вверх. Игрушка управляется с помощью пульта, на котором имеется 3 рычага. 2 из них управляют раздельно каждый из гусениц, 3 же управляет поднятием ковша. Пульт, кстати, проводной, как мы можем видеть. Длина провода 1 метр. Проведем небольшой тест-драйв. С помощью рычагов управления гусеницами сейчас я заставлю этот бульдозер двигаться. Для начала развернем и немного проедем вперед. Теперь протестируем ковш. Для поднятия ковша, стоит отметить, следует нажимать рычажок вниз. Бульдозер очень подвижный. Давайте развернем его на 180 градусов. Стоит отметить, что данный бульдозер питается от 4 пальчиковых батареек АА. И наш канал настоятельно рекомендует приобретать действительно качественные батарейки. В заключение мы можем сказать, что эта игрушка действительно качественная. Наличие крепкого пластика и металлических деталей только подчеркивает этот и так очевидный факт. От нашего канала хотим добавить, что хоть и несмотря на отличное качество данной игрушки, мы не рекомендуем играться и в песке. Еще одна небольшая деталь, которая нас немножко огорчила, это отсутствие батареек в комплекте. С вами были Toy Chapters TV, меня зовут Мирослав. Если вам понравился этот обзор, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всего доброго!